кашель может быть сухим и влажным, слышали все. Но как их различать, знают немногие. Большинство считает, что влажный кашель обязательно с мокротой, а сухой – без. На самом деле разница между ними не столько в продуктивности, сколько в причинах и механизмах возникновения. Тонкости обсудим с пульмонологом Светланой Сырку. Здравствуйте, Светлана. Здравствуйте. Коллега, для начала я предлагаю нам разобрать, для каких заболеваний характерен сухой кашель, а для каких – влажный. Дело в том, что кашель, по большому счету, может быть симптомом более 200 заболеваний. Поэтому сказать, какой именно соответствует только, какому именно заболеванию соответствует влажный кашель или только сухой, достаточно сложно. Но основная масса все-таки это респираторные заболевания. Заболевания легких, либо Только бронхов. большая из них часть является заболеваниями респираторного тракта. Но, например, тот же кашель вследствие рефлюкс-эзофагита, он тоже кашель. И он тоже может быть и сухим, и влажным, и заболевания лор-органов. То есть здесь очень трудно говорить о том, что какому-то заболеванию присущ только сухой или только влажный кашель. Это всего лишь характеристика кашля, одна из многих характеристик кашля. А я хотел спросить вследствие последних событий, каким типом кашля одаривал ковид пациентов? Так же, как и любое другое заболевание, у ковида есть определенные фазы. И они могут меняться. То есть сначала кашель обычно по классике бывает сухим, потом он постепенно образуется слизь в дыхательных путях, и он становится влажным. Но чаще бывало такое, что было и наоборот. Иногда он был влажным в верхних дыхательных путях, когда шло воспаление носоглотки, а потом он становился уже сухим, непродуктивным, когда воспаление спускалось в проекцию гортани. Вот у меня тогда логический вопрос. Что хуже и опаснее, сухой или влажный кашель? Здесь нет понятия хуже или опаснее. Кашель сам по себе достаточно обычный симптом. Бояться кашля как такового не надо. Бояться нужно его только тогда, когда он идет с какими-то осложнениями. Например, кашель с примесью крови, то есть кровохарканье, это опасно всегда. Кашель продуктивный, влажный, тоже считается хорошим симптомом, но когда пациент захлебывается своей же мокротой, это То есть, несмотря на то, что это является патологическим признаком, да, симптомом, он все-таки и полезен. Конечно, потому что это рефлекс очищения дыхательных путей. Кашель возникает вследствие чего? Если в легкие или в дыхательные пути что-то попадает, или наоборот, если из них что-то выходит. И тогда в ответ на раздражение появляется кашель. Ну а перед следующим вопросом я предлагаю посмотреть, как жители нашей страны борются с кашлем. Если простудилась и бывает кашель, ну, в основном это какие-то чаи, мед. Стараюсь не допускать сильного кашля. Чаечек и все. В основном народными средствами. Водичку это обязательно мы, когда кашляем. Много обильного питья, обильное питье, отдых. Мы стараемся не перегружать себя. У меня специальные таблетки я покупаю, потому что после ковида я болела 2 раза, а после этого обязательно. Чай, малина, мед. Пью горячий чай с лимоном. Обязательно в доме есть чаи, бронха, чай. И если что, можем. Есть лимон, мед, имбирь, алоэ. Там. Когда я пила кока-колу, все ушло. Чистил горло прямо. Да, мне помогло, не знаю другим, но мне помогло. А если не проходит, значит, к врачу надо пойти. Из сюжета стало ясно, что наше население, оно использует либо народные средства, либо оно обращается самостоятельно, опять же, в аптеку, не прибегая к услугам врача, да, покупает различного рода медикаменты, сиропы и так далее. Что вы скажете на этот счет? На этот счет я скажу, что самое важное в лечении – это все-таки правильный диагноз. Поэтому заниматься самолечением всегда чревато тем, что начнутся осложнения, и потом пациенту помочь будет намного сложнее. Я только за то, чтобы люди понимали важность и ответственность и обращались к медику тогда, когда действительно уже пора. Как специалист, скажите, какие методы устарели или даже стали опасными?
Прежде всего, меня очень напугал вот этот вот предмет, потому что обычно у нас люди любят лечиться тепловыми процедурами при кашле, а современная пульмонология от тепловых процедур категорически отошла. Вы просто не нашли, но могли поставить сюда еще и горчичники, и банки. Да, это все то, что мы не приемлем сейчас в современной пульмонологии, потому что это улучшает микроциркуляцию в пораженной зоне и может привести к распространению инфекций и к ухудшению состояния пациента. Поэтому это мы убираем. Убираем. Я хотел спросить, в каких случаях кашлем должен заниматься пульмонолог, а не терапевт? Пульмонолог занимается фактически всем кашлем. Наша специальность идет на стыке очень многих специальностей. Это оториноларингология, это гастрология, кашель при рефлюксозофагите, это онкология, это неврология. То есть мы занимаемся кашлем всегда. Вопрос в том, что когда пациент должен идти конкретно к пульмонологу, я думаю, тогда, когда не справилось звено первичной медицины. То есть когда семейный врач не может помочь пациенту, ему непонятно происходящее, и он уже нуждается в консультации специалиста. А о чем свидетельствует сугубо ночной кашель? Ночной кашель чаще всего свидетельствует либо о том, что идет задний затек слизи по задней стенке глотки, и это раздражает дыхательные пути и вызывает приступообразный кашель, либо это очень частый признак аллергоза, потому что пациенты, страдающие респираторным аллергозом, один из основных критериев – это именно наличие приступов кашля ночью. Хорошо, а что насчет курильщика? Вот насколько безобидный кашель курильщика? Насколько он полезен, потому что говорят, что хорошо, что все отхаркивается. Кашель не является безобидным симптомом. Кашель свидетельствует о том, что организму есть что выводить, или в него попадает что-то, что ему мешает. То есть в народе бытует мнение, что если курильщик не кашляет, это неправильно, потому что попадают продукты сгорания табака, продукты сгорания бумаги, так как они попадают в дыхательные пути, где им места нет, и происходит их раздражение, то в ответ на это должна выделяться слизь и должен возникать кашель. Если кашля нет, считается, что это плохо, потому что все эти продукты в легких застревают. Да, то есть что так плохо, что так нехорошо. Кашель у курильщика он может быть, он может не быть. Но в любом случае мы все понимаем, что ничего хорошего в курении нет, потому что попадают в дыхательные пути те вещества, которым там делать нечего. Бывают ситуации, когда человек идет в аптеку для того, чтобы приобрести какое-то средство от сухого либо влажного кашля, но в силу, допустим, некомпетентности работника аптеки, либо в силу своей неинформированности, либо перепутав, начинает принимать абсолютно не тот препарат. Чем грозит это при неуместном использовании того или иного средства? Это грозит как минимум тем, что пациент потеряет свое время. И ему не поможет тот препарат, который он купил по ошибке или ему по ошибке посоветовали. Второй момент, что это все равно лекарственное вещество, оно вводится в организм, и оно не проходит для организма бесследно. А момент третий – это то, что это вещество, оно в случае, например, уже влажного кашля, если мы будем чрезмерно разжижать мокроту, то происходит так называемый эффект заболачивания, когда мокрота увеличивается в количестве, ее очень много, и она забивает дыхательные пути. И у пациента кашель, вместо того, чтобы пришло облегчение, он только усиливается. А при сухом кашле, если мы даем препараты от сухого кашля, вместо того, чтобы его перевести во влажный, продуктивный, то это может привести к тому, что затянется период выздоровления очень надолго. Скажите, вот мне интересно ваше мнение по поводу посещения так называемых соляных комнат и либо аэрозольных комнат. У каждого заболевания есть свои показания к физиотерапии. Что солевая комната, что аэрозольная комната – это очень мощное воздействие на организм пациента, в частности, на его дыхательные пути. Да, есть определенный тип пациентов, которому эти процедуры показаны, которые ему подходят и которые принесут эффект. Но говорить, что это полезно всем, конечно же, нет. Я вас хотел спросить, сколько должен длиться
Кашель после простуды, так сказать. Потому что говорят, что 1 месяц после простуды кашлять это еще нормально. В наших алгоритмах считается правильным, что кашель при ОРВИ неосложненном не должен быть больше 3 недель. Все, что длится больше 3 недель, является затяжным кашлем, и уже этого пациента необходимо дообследовать для того, чтобы выявить причину его состояния и установить ему диагноз. Потому что в среднем ОРВИ занимает не более 3 недель. Стас, давай поблагодарим нашу гостью. Спасибо огромное за предоставленную информацию. Очень полезная, насыщенный. Разговор очень приятный. И я думаю, наши телезрители, они поймут, насколько важен этот симптом кашель. Не стоит оставлять его в стороне. И при необходимости, естественно, вовремя обращаться к специалистам. Спасибо вам большое. Спасибо вам.